Не поддаваться на провокации, избегать ненужных знакомств и контактов. Призыв главы региона к молодым людям, да и ко всем жителям Ингушетии услышали. Такое обращение Юнусбек Евкуров опубликовал несколько дней назад в Инстаграме в связи с трагическими событиями в Питере. Глава региона отводит важную роль в борьбе с терроризмом старшему поколению, которые должны присматривать за молодежью и знать, чем они живут. В Санкт-Петербурге совершен чудовищный теракт. Есть погибшие и раненые. В Астрахани совершено вооруженное нападение на сотрудников правопорядка. Все эти действия совершены бандитами, которые, прикрываясь религией, выполняют заказы лидеров международных террористических организаций. Прошу вас, дорогие земляки, быть разборчивыми в своих общениях и знакомствах. Не всякий, кто вам будет говорить «Ассаламу алейкум», может быть человеком, который хочет вам мира и добра. Вы даже не заметите, как будете втянуты в преступные схемы, поэтому избегайте ненужных знакомств и контактов. Обращаясь к старшим, прошу вас приглядывать за молодежью, посещать места их обучения, общежития, в которых они проживают. Сегодня нам вместе надо беречь их от связи с пособниками и членами террористических организаций. Проявляйте активную позицию, оказывайте содействие органам правопорядка и местным властям. Особенно прошу молодых ребят, не дайте втянуть себе провокации. С главой региона солидарны все, кто слышал обращение. Более того, свое согласие неравнодушные жители и не только нашей республики выразили в ответном видеообращении. Председатель Совета старейшин Ингушского культурного центра Костромской области от лица представителей Ингушетии, проживающих там, выразил соболезнования членам семей, погибшим при терактах в Санкт-Петербурге и Астрахани. В своем обращении собравшиеся отметили, мнение главы региона они разделяют полностью. Принимая во внимание обращение главы республики Ингушетия Евкурова Юнусбека Баматгиревича, соотечественникам, проживающим за пределы республики Костромские, ингуши осуждают террористический акт в Санкт-Петербурге и выражает глубокое соболезнование родственникам погибших и всех пострадавшим. Руководитель нашей ингушской диаспоры Костромской области совместно с Костоевым Махмудом Махтевичем постоянно проводим антитеррористическую работу с молодежью. От имени ингушей, проживающих на территории Южного федерального округа, также поступило видеообращение. Люди понимают, те, кто стоят за чудовищными преступлениями, своими действиями пытаются подорвать целостность государства, поэтому лишние знакомства ни к чему, и старшие должны контролировать каждый шаг молодых людей. Мы полностью поддерживаем обращение главы нашей республики Юнусбека Евкурова. И очень важно быть максимально внимательным к тому, чем занимаются ваши дети за пределами республики, так как приезжают в другой город, они порой попадают в группу риска, что может привести к непоправимым последствиям. И у меня убедительная просьба, более внимательно смотрите за обучением своих детей, чем они занимаются в свободное время. Посещение сайтов, переписки, смс-ки. Старайтесь как можно сильнее контролировать. От нас зависит, как мы будем жить, как мы сохраним нашу страну. Дал Творца Богу. Те, кто спланировал теракты в Питере и Астрахани и расстрелявшие сотрудников правоохранительных органов в Малгобеке, не имеют права называться людьми. С таким мнением выступает еще один наш земляк, проживающий за пределами республики. Искоренить эту проблему можно только общими усилиями, объединившись в борьбе с терроризмом. Давайте же мы вместе проявим доблесть при изобличении всех пособников ИГИЛ и не допустим втягивания наших земляков в эту дьявольскую организацию. Я призываю вас, в особенности нашу молодежь, не поддаваться на провокации, старайтесь не контактировать с различного рода вербовщиками ИГИЛ. Если вам станет известна подобная информация, прошу незамедлительно сообщать об этом правоохранительные органы. Таким образом, вы исполните свой гражданский и общечеловеческий долг. Обращение главы Ингушетии нашло массовый отклик. Эта беда затрагивает каждого гражданина. Поэтому и решить проблему терроризма раз и навсегда удастся только всем вместе, сообща. Тамерлан Хамхоев, Новости 24.